Здесь различие свой-чужой – белая полоса на машине. В этом месте принято здороваться поднятием руки. Это особая территория. Здесь война, здесь свои правила. На передовой перемирье работает только на бумаге. Здесь каждый знает, выстрел из САУ самоходной артиллерийской установки. Чем-то напоминает работу реактивного двигателя. А звук града похож на закрывающиеся двери микроавтобуса. Это сегодняшний Донбасс. Мы едем в самую горячую точку на карте АТО – Дебальцево. Город уже называют вторым Иловайском. Всю дорогу в руках дымовая шашка. Это необходимость. Где и какая власть, не знают даже в штабе АТО. Артемовск. Последний мирный город на пути к Дебальцево. Дальше 40 километров дороги удачи. Ее так называют через постоянные обстрелы. По разбитой трассе мы летим со скоростью 120 километров в час. Ехать меньше опасно. Это как экскурсия в другую реальность. На встречу только военные машины. Проезжаем взорванный мост. На окраине подбитое авто. А сам город встречает разбомбленной заправкой. Нас сразу предупреждают, здесь перемирие не работает. В Дебальцево война продолжается. Здесь она и не останавливалась. За первых три дня перемирия мы насчитали больше 150 нарушений. В перемирии нас обстреливали из минометов, из тяжелых орудий. Постоянно слышны выстрелы и взрывы. Аппарации все время докладывают о перемещениях вражеской техники. Четко бачу, ровно на 3 часа взрывы, полтора-два километра. Люка поднимается, видно хорошо. Понял, смотри, если увидишь кого-то, то, то согресса, еб... С трех сторон город окружен боевиками. Улицы полупустые. Много местных уехало. Те, что остались, боятся выходить из дому. Дебальцева напоминает огромный военный лагерь. Кажется, что солдат больше, чем местных. По городу передвигаются только в колонне и на броневиках. Кстати, вот эти машины с автопарка Виктора Януковича. На одной уже установили пулемет. Военное название Даша. Дегтярёв Шпаген Калашников. 13-7. Такое оружие точно не помешает, ведь залпы здесь не умолкают. И если хоть на час все утихает, военные нервничают. Здесь штиль обычно перед бурей. Здесь, наоборот, когда тихо, уже неспокойно. Потому что, знаете, тишина на войне, это как вот, ну, Значит, противник что-то задумал. Мы в расположении 25-го батальона территориальной обороны «Киевская Русь». На первый взгляд это напоминает оздоровительный лагерь. Ребята режут дрова, готовят на огне пищу, дразнят собак. Но только все в военной форме и вооружены до зубов. 5, 6, 7, 8, давить ружку. Вот, ружку по 30 патрулей. Калибр 7,62 в нагрузку несколько гранат. Уже как ты бачишь без выхода на положение, то уже застосовываешь гранату. То есть, либо ты ее кидаешь, либо уйду даже досад. Лагерь тщательно охраняют, вокруг стоят растяжки. Саперы показывают, едва зацепишь нитку, в небо поднимается сигнальная ракета. Поменять растяжку для профи дело нескольких секунд. Там, Боевочек. Боевочек, а не С наступлением сумерек канонада противника усиливается. Стрельба очень близко. По оценкам комбата, вокруг Дебальцева стоит около 2000 вражеских войск. Местных сепаратистов и наемников уже почти не осталось. Дебальцево окружено Кремлевской ордой. Высотки на 60 Ну, дуже схожі були на спіснацію. Просто практично ну, відпіровка однакова, форма однакова, е, зріст однаковий. Мені таке враження, що обличчя однакове. Бойовики прикриваються місним населенням, виставляють їх як живий щит. Вони практично всі позиції роблять в таких місцях, де прикритися мирним населенням. Буквально три дні тому вони на блокпост підігнали автобуси з написом Діти. Нас взяли в разведку. Идем проверить место вчерашнего обстрела. Подозрили, пометили. Ры эскаватор. Ну, наверное, наш. Сказали наблюдать дальше. Движемся дальше. Время от времени военные осматривают территории через прицел винтовки или бинокль. Вот это все, где Вчера был там взрыв. Все пары, скажут, что ввалились в маномет. Больше нескольких секунд стоять на месте опасно для жизни. Стоящий солдат – находка для снайпера. Я не Понимаете? Дорогою видим подбитую машину. Давно? Да. В зеленке опаснее всего рассредотачиваемся 20 метров друг от друга. Я замыкаюсь. Сквозь ветки пробиваются солнечные лучи, поют птицы. Рады кричу. Рады? Да, это Мы идем на самую передовую, ближе некуда, до позиций сепаратистов, отсюда каких-то три километра. Снаряды часто залетают даже в лагерь. Результат попадания пробило две стены одним выстрелом. Взрывы здесь как нигде громкие. Во. Замком взвода успокаивает. Это стреляют наши. Противник каждый день пытается сделать из Дебальцева второй Иловайск и взять украинских военных в очередное смертельное кольцо. Противник собирается крупными силами прорвать, вернее, сделать нам кольцо. И вот наши САУ ведут заградительный артиллерийский огонь продвигаемся дальше по линии фронта. Танк опасно направление тем, что широкое поле. Вот сейчас артиллерия работает по ним, то есть где-то они едут. Позиции охраняет старенькая техника. Она не раз прошла проверку боем. Это да, обычный. Если был то, видите, он рикошетит. Видите, рикошет попал. Это БМП-1. В народе копейка. У России сегодня есть уже БМП-3, у которой, например, пушка стоит 100-миллиметровая, компьютерные лазерные прицелы. Наводчик разведывательной бронемашины з позивним «Дед» проводить секретним матеріалом краткий майстер-клас. Це Чебурашка. А Знаєте чому? Це у Чебурашки вуха. Можете їх крутити. А це у Чебурашки голова. Можете її крутити, а це його глаза. Чебурашка. Да недавно дед жив в Криму. Сейчас новая власть полуострова объявила его в розыск за проукраинскую позицию. Привет россиянам, еще раз им привет. Так что пошукайте меня, будь ласка, теперь на то, де мы вас будем бить у хвоста в гриву. Под рукой всегда автомат... И, в и граната. Граната F1. Радиус поражения 200 метров. Пушки, снаряд, а в пулемет заряжена лента. Здесь всегда надо быть на чеку. На передовой утверждают, отбить атаку, готовы в любой момент. Техника, хоть и не новая, но не подведет. Проверяли. Набивает даже самый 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 самый. Воюют тем же оружием, что деды воевали во время Второй мировой. Рядом стоит пулемет ДШК 38-го года выпуска. Есть миномет 42-го. Это еще вот во время Второй мировой. Мы стреляли по немецким транспортерам, иногда по танкам. Смотрите после рекламы только в секретных материалах. Боевая тревога. К нам подобрался вражеский миномет. Солдаты-призраки. Как под Дебальцево полегла целая рота мотострелков из России. Дострелялись так, что у наших Б пушки развалились. Смотрите прямо сейчас, только в секретных материалах. Боевая тревога. К нам подобрался вражеский миномет. Его, да. Там. Солдаты-призраки. Как под Дебальцево полегла целая рота мотострелков из России. Дострелялись а так, что у наших БЭК пушки развалились. Мы остаемся на ночь. С приближением сумерек залпы усиливается, но бойцам не привыкать. В унисон артобстрелом звучит гитара. Ну, Иисус махнет она. Муж воюет на Донбассе, с промосковским бсом. Нам победа Богом суждена. Сочиняют даже о Путине. Святый Путин на вагоне спустил ноги до колес. Зацепився, вин за шпалу порикинул паровоз. Но стрельба усиливается. Стреляют где-то выше, точно не уточнявшие, но зараз, раз мы уточнены. Гитару откладывают, готовятся к бою. Кто стреляет за нас? Ах кто стреляет? Видно по посту, здесь у нас гвардия стоит. На Ближе к ночи мы выдвигаемся на передовую. Сразу мы В ночном небе вспышки. К сожалению, камера их не видит. Отдельно на передовую, тут самое передовое, что можно... Даже под обстрелами бойцы умудряются шутить. Война для них уже обыденное явление. Да, иду, иду. Ну, орешь, а По рации объявили боевую тревогу. К нам движется колонна танков. Старенький пулемет ДШК. Раскрывают молотком. Дай сюда, в кустах еще горит костер, вокруг тишина. Вслушиваемся в каждый шорох. Грузовик. На высоких оборотах. Атака ожидается в 10 вечера. На поле полная темнота. Просматриваем окрестности через тепловизор. Сейчас Так не Есть пачка. Это тепловизор вдруг в небе появляется яркая вспышка. Это сигнальная ракета. Как правило, после подобного следует атака. Работают на два часа, вот есть, на два часа. Всю ночь мы просидели в ожидании боя, но, к счастью, миновало. Ну что, ночка прошла удачно, и то, слава богу. Да. Все живы, это уже хорошо. Но это был еще не конец. Вдали на горизонте появились два самолета. Летели над Луганском. Бойцы уверены, это уже российская авиация. Ну, Может, российские, бы да. наши не рискнули там летать, потому что весь город занят сепаратистами. Сепаратистами а то, И их стрелы, могли сбить. Утром вновь началась стрельба. Артиллерия противника вместо петухов начинает очередной день на передовой. О, добрый день а потом заметили миномет. Противник за ночь подошел практически в упор. Машина... Где? Где она? Там. Бойцы уже были готовы уничтожить вражеский объект, но приказ отменили. Мы прокатались, каждое утро они слушают новости и возмущаются, когда слышат, что, мол, наших поддебальцев взяли в котел. Это не так. Здесь сил уже хватает, чтобы сюда залезть, Тогда не знаю, чем уже Или и сюда нас не убрать. Две недели назад подобная информационная утка сыграла злую шутку с российскими военными. Они по-боевому именно на марше. Машины ехали по дороге, Надя Пальцева с развернутыми российскими стаканами, так как потом есть, у вас это были эти именно мотострелковая рота одной из российских бригад. Услышав, будто украинцы бросили позиции, россияне двинулись в Дебальцево колонной. Тут и полегли. На телеконе стоял наш блокпост в нормальном положении. Они были, конечно, в шоке от наглости русских. В колонну стреляли все, кому не лень. То есть, начиная от пистолета Макарова, заканчивая это 73-мм пушками БМП, погодами. Что дать этой стрельбы? Пару КАМАЗов тупо вывезли. Ближайший месяц, по словам военных, будет самым трудным. Потом, как здесь говорят, зеленка упадет. И прятаться сепаратистам будет негде. Все же, все же решается сейчас на данный момент в Москве. Если дядю Путину опять не переклинет, а все будет идти, идти как сейчас идет, То я думаю, что к зиме обвалится листва зеленок, понизится температура, партизанщина загнется сама собой. Вот уже несколько месяцев они спят всего по пару часов в сутки. Никогда не расстаются с оружием. Готовят на костре. Они не жалуются. Каждый из них настоящий патриот и понимает, зачем он здесь. Ночами им снится родной дом. Снится, как они возвращаются туда с победой. Обнимают детей и жен. Вытирают слезы счастья с материнских глаз. Мы бойцы 25-го батальона Киевская Русь. Передаем витание нашим родным, близким, Які нас чують і на бачать, хочу передати привіт своїй п'ятилітній плем'янниці владі мамі, батькові, жінці, дітям своїм. Доброго дня віничині і міничанам всій Україні. Дорогі мої карпатські ремчанці, я вам вітання. цього серця бажаю вам здоров'я, всього вам найкращого, краще, У мене все добре. Те, що нам розказують по телевізорі, що тут чуть ли нас вже. Вішають, стріляють це все враньо. Я думаю, що воно закінчиться все скоро. Хоч мене спішимо додому. Ми не прийшли вступати, ми прийшли звільняти Україну. Не запинемося, доки від усієї цієї нечисті наша Україна не звільнила. А Кремль був наш, є наш і буде нашим. Слава Україні.